Канал Валерия Табакова представляет убийство Ирины Фарион, компромат, таксист и саботаж расследования. Здравствуйте, дорогие мои подписчики, зрители моего канала. С вами юрист Валерий Табаков. И сегодня мы углубимся в новую, шокирующую версию убийства Ирины Фарион. Эта гипотеза уходит от политических мотивов, раскрывая изощренное преступление. Ограбление во дворе на улице Масарика 3. Подслушанный разговор, разряженный телефон, неработающая камера и, возможно, компромат на чиновников Львовской облрады и политехники. Но главное, кто же этот таксист? Почему следствие не разрабатывает эту версию? Неужели высокопоставленный правоохранитель уводит дело по ложному следу? Это серьезные вопросы, и мы разберем их шаг за шагом. Подписывайтесь, ставьте лайки и давайте вместе искать правду. Устраивайтесь поудобнее, будет много деталей. Представьте, Ирина Фарион стоит во дворе своего дома на улице Масарика 3 с чемоданами, готова отправиться в жилье своей дочери, Софии. Она вызвала такси через приложение, и машина подъезжает. Но водитель не просто таксист, а преступник, который знает, что камера во дворе не работает и, возможно, ищет не только деньги и драгоценности, но и компрометирующие материалы, которые Ирина собирала на чиновников. Давайте разберем, как это могло произойти и почему следствие, возможно, умышленно игнорирует эту версию. Шаг первый. Ограбление во дворе и неработающая камера. Ирина стоит во дворе на Масарика 3 с чемоданами, когда подъезжает такси. Водитель, получивший адрес через приложение Uber, Bolt или Уклон, видит в Ирине легкую мишень. Ключевая деталь: он знает, что камера видеонаблюдения во дворе не работает. Возможно, он изучил район заранее, получил информацию от сообщника или даже имеет инсайдера в системе безопасности. Под предлогом помощи с чемоданами он выходит из машины и нападает. Во дворе, где нет свидетелей и камер, он отбирает ключи от квартиры, кошелек и, возможно, другие ценности. Ирина получает удар и теряет сознание. Это начало трагедии. Шаг 2. Подслушанный разговор и разряженный телефон. Таксист знает, что София, дочь Ирины, не дома. Как? Перед нападением, возможно, при заказе или встрече, Ирина пыталась дозвониться до Софии, чтобы сообщить о приезде. Таксист подслушивает разговор или замечает, что Ирина не может связаться с дочерью. Она могла упомянуть, что София гуляет с детьми в парке, а ее телефон разряжен. Это дает преступнику уверенность.
что квартира Софии пуста, а отсутствие связи с ней – идеальное условие для следующего шага. Шаг 3. Компромат. Как цель преступления. Здесь появляется новый поворот. Ирина Фарион, известная своей активной общественной деятельностью, предположительно собирала компромат на чиновников Львовской облрады, где работала ее дочь София, и Львовской политехники, где работала сама Ирина. Эти материалы могли храниться в квартире Софии, где она жила со своим мужем Василием Особой, который активно помогал Ирине в ее деятельности. Василий, вероятно, знал о компромате и мог хранить его в своем жилье. Документы, записи, флешки с информацией о коррупции или злоупотреблениях. Преступник, возможно, знал о существовании этих материалов и их местонахождении. Более того, он был осведомлен, что Василий в момент преступления находится в расположении воинского подразделения, а София в парке с разряженным телефоном. Это дало ему окно для действий. Квартира пуста и никто не помешает. Шаг 4. Кража в квартире Софии. Оставив Ирину без сознания, во дворе на Масарика-3 таксист берет украденные ключи и едет к квартире Софии, адрес которой узнал из заказа или разговора. Время на его стороне. София в парке, Василий на службе, телефон Софии разряжен. Используя ключи, он входит в квартиру и обчищает ее. Но его цель не только деньги и ценности, а, возможно, и компрометирующие материалы, документы, флешки, записи. Он знает, где искать. Возможно, получил наводку от заказчика или инсайдера. Отсутствие следов взлома делает преступление незаметным, ведь у него есть ключи. Шаг 5. Убийство как способ замести следы. Почему ограбление закончилось убийством? Возможно, Ирина заподозрила неладное или попыталась сопротивляться во время нападения. Таксист, понимая, что она может его опознать, решает устранить свидетеля. Убийство становится вынужденной мерой, чтобы замести следы. Неработающая камера и разряженный телефон Софии дают ему уверенность, что преступление останется безнаказанным. Но если компромат был целью, убийство могло быть и запланированным, чтобы убрать человека, который знал слишком много. Шаг 6. Ряженый и разряженный. Идеальное условие. Таксист действует один, но его действия можно разделить на два аспекта. Ряженый. Он притворяется обычным водителем, чтобы не вызывать подозрений. И разряженный. Он использует разряженный телефон Софии, отсутствие Василия и неработающую камеру. Подслушанный разговор и знание о компромате делают его план почти безупречным. Шаг 7. Кто такой таксист? Возможные зацепки. Теперь ключевой вопрос. Кто этот таксист?
Выяснить его личность — дело техники. Заказ такси фиксируется. Номер машины, данные водителя, GPS-трекинг, иногда фото в профиле приложения. Следствию достаточно запросить данные у Bolt, Uber или Уклон, чтобы получить имя, телефон и историю поездок. Но этого не происходит. Почему? Возможно, таксист не случайный грабитель, а наемник, связанный с кем-то, кто хотел заполучить компромат. В соцсетях, например, на X, мелькают слухи о такси. Шансон в машине, акцент водителя – это не доказательство, но зацепки. Таксист мог быть местным, с криминальным прошлым или даже работать под чужими данными. Шаг 8. Почему следствие игнорирует эту версию? Прошло больше года с убийства. Трагедия случилась в июле 2024 года, а расследование буксует на месте. Официально говорят о политическом следе, но без улик, имен или арестов. Версия с таксистом и компроматом объясняет все. Отсутствие взлома, разряженный телефон, неработающую камеру. Но следствие не проверяет логи такси-приложений, не изучает двор на Масарика-3. Почему? Это не просто халатность. Возможно, кто-то умышленно уводит дело в сторону, чтобы скрыть правду о компромате, который мог угрожать влиятельным чиновникам Львовской облрады или политехники. Шаг 9. Саботаж расследования. Роль высокопоставленного правоохранителя. Вот где становится тревожно. Я предполагаю, что высокопоставленный правоохранитель – генерал СБУ, руководитель полиции Львова или кто-то из Киева саботирует расследование. Почему? Компромат, который собирала Ирина, мог угрожать карьере или свободе влиятельных фигур. Чтобы игнорировать данные такси, приложений или не замечать поломку камеры, нужны связи на высоком уровне. Мотивы – защита своих людей, коррупция или даже участие в схеме, связанной с компроматом. Например, запросы в такси-компании могли быть заблокированы под предлогом национальной безопасности, а данные потеряны. Вспомним скандалы в Украине, саботаж дел, утечки, давление на следователей. Если это правда, доверие правоохранителям подорвано. Шаг 10. Доказательства и контраргументы. Для объективности. Официально СБУ говорит о российском следе, но без конкретики. В соцсетях упоминают такси, шансон, акцент водителя. Это слухи, но их можно проверить. Почему следствие не опровергает версию с таксистом? Неработающая камера на Масарика-3 тоже не случайность. Кто отвечает за камеры? Были ли сбои? Компромат добавляет мотив. Если Ирина и Василий собирали данные на чиновников, это могло стать причиной атаки. Без независимого расследования от НАБУ или международных экспертов правда может быть похоронена. Шаг 11. Что дальше? Эта версия с таксистами, компроматом – логичный сценарий.
Чтобы найти преступника, нужно запросить данное такси-приложение, проверить камеры на Масарика-3 и изучить связи Ирины и Василия с облрадой и политехникой. Но если саботаж реален, нужен общественный контроль. Журналисты, активисты, граждане, требуйте прозрачности, пишите петиции, обращайтесь в НАБУ. Я как юрист готов проконсультировать тех, кто имеет информацию. Давайте найдем правду об убийстве Ирины Фарион, правду о Софии и Василии Особах. Друзья, подводим итог. Ирина Фарион с чемоданами во дворе на Масарика-3, неработающая камера, подслушанный разговор, разряженный телефон Софии, отсутствие Василия и компромат на чиновников – все это могло привести к ее гибели. Таксист – ключ к разгадке, но следствие молчит. Возможно, высокопоставленный правоохранитель уводит дело в сторону, чтобы защитить влиятельных лиц. Это гипотеза, но она требует проверки. Полицию и СБУ призываю: копайте данные такси. Журналистов, расследуйте связи с облрадой и политехникой. Зрителей, пишите в комментариях, если знаете детали о камере, звонках или компромате. Вместе мы можем добиться справедливости в деле об убийстве Ирины Фарион и ее семьи. Подписывайтесь на канал, делитесь видео, ставьте лайки. Это помогает продвигать важные темы. До новых встреч. С вами был юрист Валерий Табаков.